Момент истины для Трусовой и Косторной. 27 февраля в Москве состоится финальный этап Кубка России, значение которого переоценить невозможно. Как бы пафосно это ни звучало, но никогда еще в истории отечественного фигурного катания не было турнира, последствия которого могли бы сравниться с теми, которые нас ждут после февральской битвы на льду мегаспорта. По сути, речь идет о судьбе целого поколения российских фигуристок. И никак иначе. 10 декабря минувшего года стало известно, что чемпионат Европы по фигурному катанию официально отменен из-за угрозы распространения мирового вируса. Решение ИСУ о печальной судьбе чемпионата Европы повлекло за собой целый ряд организационных проблем, ведь именно на континентальном форуме должны были определиться обладательницы заветных путевок на чемпионат мира 2021. Теперь же судьба билетов на чемпионат мира была отдана на откуп национальным федерациям. Поклонники фигурного катания ожидали, что Федерация фигурного катания России быстро и ловко разыграет путевки в Швецию в Челябинске, где в декабре проходил чемпионат России, однако руководство Федерации решило иначе. Напрямую на чемпионат мира 2021 отобрались только чемпионы страны, а это значит, что среди женщин паковать чемоданы и изучать туристические гайды по шведской столице может только Анна Щербакова, покинувшая Челябинск с золотой медалью на груди. Остальным же фигуристкам придется все начинать с чистого листа, а финал Кубка России превращается для них в момент истины. На две оставшиеся путевки будет претендовать целая группа фигуристок. От Александры Трусовой до Елизаветы Нугумановой. Причем все они будут в равных стартовых условиях, включая русскую ракету. И пусть после командного турнира в Москве Евгений Плющенко-Браво заявил, что Трусова уже готовится к чемпионату мира, однако заявление Евгения Викторовича – не более чем бравада. Ведь никаких оснований для подобной уверенности нет. Смелое заявление Плющенко – это скорее попытка давления на Федерацию фигурного катания России в преддверии судьбоносных решений. Шансы есть и у Елизаветы Туктамышевой, которая своим тройным акселем может пробить себе дорогу на любой турнир, и у Алены Косторной, которую Федерация фигурного катания России допустила до финала Кубка России, и у других фигуристок, которые выступят в мегаспорте. Если посмотреть на перспективу, то чемпионат мира в Швеции – это еще и трамплин на Олимпийские игры 2022 года в Пекине. Амбиции Трусовой, Валиевой, Щербаковой и Косторной настолько велики, что представить себе, как одна из них будет следить за играми только по телевизору, совершенно невозможно. Но именно так и будет. Согласно регламенту ИСУ, в Олимпийских играх каждая страна может претендовать только на 12 квот, по 3 в каждом из 4 отдельных видов программы. А это значит, что одна из великолепной четверки гарантированно пропустит игры 2022 года. Пока только не ясно, кто именно. По сути, финал Кубка России становится отправной точкой, первой схваткой в борьбе за все турниры и призы до конца олимпийского цикла. Ставки очень высоки, и девушки это прекрасно понимают. Можно себе только представить, какой накал страстей скрывается за дежурными улыбками Трусовой и компании, когда они думают про 27 февраля. Сегодня фигурное катание наряду с художественной гимнастикой превратилось в самый молодой вид спорта. Терять время и переносить цели на завтра больше нельзя. Уже через год отбираться на чемпионат мира сможет невероятная Камила Валиева, компанию которой составит не менее талантливые Майя Хромых и Дарья Усачева. А за ними золотой вереницей уже тянутся юные звездочки из групп Плющенко и Тутберидзе, а им только время дай, своего не отдадут. В таких реалиях второго шанса попасть на Олимпиаду у отвалившихся фигуристок уже не будет. Такие времена. Все эти обстоятельства превращают финал Кубка России в этапный момент, который может стать для каждой из участниц как фундаментом для золотого будущего, так и глубокой ямой, из которой выбраться будет уже почти невозможно. В 2020 году западные СМИ назвали Этери Тутберидзе автором конвейера по выпуску фигуристок. Сравнение грубое, но фигурное катание в России после 2018 года действительно напоминает конвейер.
Загитову на Олимп, как известно, вытащила на себе Медведева. Точно так же сейчас Валиева идет за Анной Щербаковой. За Камилой также последует кто-то из сегодняшних детей вундеркиндов. Это система, и она работает. Чем не конвейер? Александра Трусова, обладательница множества мировых рекордов и любимица огромной армии поклонников. Более того, русская ракета стала одним из самых ярких отечественных брендов в мире. Не включение Александры в состав сборной России на чемпионат мира 2021 может стать настоящей бомбой и ужасной несправедливостью. На чемпионате России Трусова стала третьей, уступив второе место Валиевой, но поскольку 14-летняя Камила не может отбираться на чемпионат мира, то было бы вполне справедливым отдать Трусовой билет в Стокгольм и не трепать ей нервы. Увы, но Саша тоже в зоне риска. Алена Косторная, все еще действующая чемпионка Европы, которую иронично называют фигуристкой на экспорт, продолжает восстанавливаться после травмы и затяжной болезни. На этапе Кубка России в Казани Косторная стала второй, уступив только Трусовой. Чемпионат России Алена пропустила, как и все последующие старты, включая командный турнир в Москве. В какой сейчас форме Косторная – вопрос непростой. Однако, по инсайдерской информации, Косторная заметно сбросила вес, что должно помочь фигуристке подготовить свой фирменный аксель и подойти к 27 февраля в полной боевой готовности. Елизавета Туктамышева, 24-летняя ученица Алексея Мишина за долгие годы спортивной карьеры, принесла России множество наград, включая золотую медаль на чемпионате мира 2015. Кто, как не Лиза, заслуживает права на то, чтобы представить Россию на чемпионате мира? На этапе Кубка России в Сочи Лиза стала третьей, а Гран-при России вовсе выиграла. Даже перенесенный вирус не сломил императрицу. Лиза в прекрасной форме, а ее аксель по-прежнему остается одним из самых эталонных в мире фигурного катания. Не стоит забывать и про чемпионку Европы Софью Самодурову, Анастасию Гуликову и Елизавету Нугуманову, которую многие эксперты называют одним из главных открытий сезона. Кто из этих прекрасных фигуристок лишняя на предстоящем празднике жизни – вопрос, на который не хочется отвечать. И слава Богу, что ответ на него даст сама жизнь. А нам с вами, поклонникам фигурного катания, остается только одно – пожелать самому талантливому поколению фигуристок в истории России подойти к 27 февраля во всеоружии, а дальше рассудит только лед.